треть людей на земном шаре храпит во сне, а каждый 7-й взрослый страдает от остановок дыхания, которые сопровождаются храпом. За ночь может произойти около 600 остановок дыхания, а человек даже не догадывается о своем заболевании, потому что спит. Во время приступа апноэ дыхательные пути сужаются и блокируют поступление кислорода. Приступ провоцирует выброс адреналина, что в свою очередь вызывает сужение сосудов, повышает артериальное давление и частоту сердечных сокращений до тех пор, пока мозг не пробуждается и не дает сигнал сделать вдох. Каждый такой эпизод несет в себе опасность инфаркта миокарда, инсульта головного мозга и внезапной смерти во сне. Апноэ сна успешно лечат. Необходимо всего лишь 2 шага – поставить диагноз и своевременно начать терапию. Для заказа сделайте заявку на бесплатную онлайн-консультацию.